А быть может, он стал хозяином своей жизни. И выкатившийся из детства клубок теперь в руке человека, который сам творит свою судьбу. даже если нить с течением времени покрылась узелками, она крепка, она не порвана. Ах, какое счастье! Оглядываясь назад, ни о чем не жалеть. Не жалеть, что болела и где ныть. Когда разрывала душу и сковывала страх. Когда через «не могу», ломая себя, мы шли к своей цели. Не жалеть, когда радость успеха сменялась горечью поражения. Ведь нить оставалась цела. Какое счастье просто не жалеть и не желать ничего менять в своей нити, в этом клубочке, который ведет нас, соединяясь с тысячами других нитей и ниточек из прошлого в будущее на перекрестке по имени настоящее. Помни об этом. Помни. Всегда береги свою нить, выполни предначерта. Відеофільм був показаний в рамках програми Спільна мова зараз, зараз поруч з нами та людина, власне, завдяки якій з'явився цей відеофільм. Я думаю, що той, хто його дивився, дуже багато чого для себе відкрив. І, напевно, що кожна людина мала свій погляд на те, що бачила. Я хочу спитати особисто вас. Що ви можете сказати з приводу того, що щойно було на наших територіях? телевизионных экранах. Как вы это восприняли и что, возможно, было еще недомолвлено? Ну, вы знаете, сам рассказ я написал вот минут за 15. Это одна страничка, и она в этой книжке вот изложена. Фактически идею я проработал с 11 вечера до 2 ночи, потом встал, пошел, сел за компьютер и написал. Знаете, это взгляд на твое прошлое, это ретроспектива собственной жизни. Наверное, каждый человек не открыл для себя тут чего-то нового. Я думаю, каждый человек просто что-то вспомнил, о чем-то подумал, нашел что-то святое в своей жизни. Потому что для меня в данном случае клубочек ниток ⁇ это всего лишь символ нашей жизни, который вот так вот раскатывается. В один момент миллионы действительно мгновений там впереди и новые открытия, и новые встречи, и новая жизнь. Действительно приходит момент к сожалению или нет, я не знаю, то действительно, когда приходится оглянуться назад, оглянуться на все, что было, и действительно, какое счастье огромное, ни о чем не жалеть и не желать ничего исправить в том, что ты называешь прошлым. На днях юбилей моей супруги, фактически этот рассказ и фильм посвящены моей супруге Любовь Евгении Петуховой, и э, это действительно попытка, вот приходит возраст, это не означает, что старость или там или еще что-то, абсолютно нет, мы себя чувствуем на 25. Это э, действительно попытка э, философски взглянуть на то, что было. И с этой точки зрения, потому что если ты хочешь изменить будущее, <музыка> <музыка> наговоря, поскольку мы считаем, что у нас еще все впереди, вот самое интересное самое доброе, самое светлое, то, в общем-то, вот эта философия изложена именно в этом. Где клубочек ниток, это всего лишь символ нашей жизни. У меня в руках дещо Знову ж таки, несподіване видання для наших глядачів. Я думаю, буде сьогодні багато відкриттів. Це є поезія Владіміра Співаковського, вашого батька. Я знаю, що ця книга побачила світ власне завдяки вам. І тут є ось такі рядки. Вони також про любов Євгенівну, наскільки я зрозуміла, і пусть всі з ній буде Бог, пусть покровительствують їй во всіх її трудах, нелегких, успіхах, близьких і далеких на протяженні житті всій. Так е, написав ваш батько про свою невістку, так як кажуть у е, народі. А власне, як е, ви сприймаєте Любов Євгенівну як людину, яка ну певну роль також відіграла у вашому житті, так і дуже дуже велику. Ну, конечно, однозначно. Дело в том, что э, мы встретились э, фактически в институте и впервые, когда поехали на э, соревнования по э, шахматам, Хмельницкий, вот, как я сейчас помню, в Хмельницком мединституте проходил э, чемпионат Украины, командный чемпионат э, по вузам нам было тогда там по 17-18 лет приблизительно, вот, мы там познакомились, ну и вот так хорошо познакомились, что потом через 4 года сыграли свадьбу, вот, у нас есть дочка, и, собственно говоря, мы прошли вместе определенную часть жизни, и я хочу сказать, что, конечно же, наше взаимное влияние друг на друга, оно очень сильное, я вообще придерживаюсь той точки зрения, что в семье должен быть баланс, что не должно быть кто главный, мужчина или женщина. Опять идеология, каждый должен дополнять друг друга, да? стараться сделать другого человека богаче. И, в общем-то, она добилась очень многих успехов. Она доктор наук, профессор, она декан факультета дошкельной, это почетковые свиты. Она успешный человек, и у нас есть дочка и так далее, то есть я думаю, что и жизнь состоялась и, может быть, потому я такой, что рядом со мной по жизни вот шагал этот человек, поэтому пользуясь моментом, я и желаю вот добра, счастья, всего самого светлого и э, не останавливаться в этой жизни, потому что мол, ты молодой, пока ты движешься вперед, пока ты чего-то хочешь, пока ты хочешь изменить свою жизнь, жизнь окружающих, близких, друзей, знакомых к лучшему, я тогда